Всем привет, с вами Романи и Фокс. Всем привет еще раз. Ну да, ладно. Продолжаем проходить Dragon Age 2. Так. А что мы, где остановились-то? В городе. Короче, в каком-то говне, если будете знать. У меня, короче, один бабский коллектив. Не надо. Ты же любишь это, я знаю. Да. Все, знаю, город. I heard someone call this fortress the Gallows. Is it a prison? Used to be. Back in the Imperial days, they kept slaves here until the rebellion. Now the какой-то законченный стражник, мы видим его перед тобой. Are mages imprisoned here? Well, no more than anywhere else. It's a circle of magi now. Magic is to serve man, not rule him. And mages are better locked up where they are. Да сам себя держи под замком, мага, блин, тебе. Чмо. Why aren't we being allowed into the city? If it were up to me, I'd bar the gates. Реально это не женщина, баба. But it's not. Some of you lot might have legitimate business in the city. Тут как-то неудобно немножко построено. Обычно привычно читать снизу субтитры. Да ладно. Ну, так как мы выбираем снизу, сверху нам текст дают. But she's the power in Kirkwall. Don't know what would happen if the Viscount went against something she wanted. But he's sure never taken that chance. There must be someone in charge I can speak with. Yes, yes, always the same story. You want in, talk to Captain Yuald. I'm just here to keep you refuse from climbing the walls. Мы побежали в город уже сам. Подожди-ка. Ну, так же, такие же клавиши АВСД. Мы что-то перепутали. А, смотри, а ты хочешь вот здесь вот сюда пройди, вот, и через этих девчонок ты можешь пройти. Ох, видите как. А через девчонок пробегаешь. А через стражника нет. Офигенно сделали. Тоже пробегаешь. Помимо этих людей тоже можно пробежать. Но в основном ты пробегаешь через всех нищих. И где он? С кем мне поговорить? Наверное, надо зайти туда внутрь. Вот, вот этого ты никак не можешь внутрь, в него попасть. И рисунки красивые, да, обрати внимание. Сделано в Германии. А ты еще со спутниками попробуй поговорить, обращай на это тоже внимание. Вот с ней с Рыжей поговори, знаешь, она в будущем станет твоей любовницей. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Че не нравится, здорово? Нет, с этими ты уж поговорить не сможешь. Жалко, нет, Карвира с нами. О, такие штуки, вот. У кого? Может, что есть тут? Ну, может быть, потому что город говно, и они мучаются. Видишь, какой грязный город? Меня воняет там, как в жопе динозавра. Да, не. Еще я принюхалась, но ты, конечно, даешь. Да вроде не воняет. Не, ну там довоняет, и мы это не чувствуем. Нет, ты еще дальше пройди, подожди. Блин, да куда ты зашел-то? Then get back on your ship and leave. Kirkwall has no more room for refugees. The ship's already gone. We've paid good coin to get here. You and half of Ferelden. There's nothing I can do. The city is full. One of the guards said you were letting in people who have business in the city. That's right. We've seen you let lots of people through. Citizens, merchants that make it worth our while. I'll assume that you don't have any more coin than these gentlemen. We've been letting you Fereldans in for months. You're too late. There's no more room. But we have family here. Doesn't that mean anything?
I've heard claims like that 1,000 times already, trust me. We'll find some ships to take you all back to Ferelden eventually. Until then, you stay here. Our uncle is Gamlin Amel. He knows we're coming. Surely someone could find him. Gamlin? I know that name. He's a nobleman here in the city. Our family has an estate. A nobleman? The only Gamlin I know is a weasel who couldn't rub two coppers together. He comes back, I'll bring you to him. But I don't have time to... What? You're gonna let them through? I didn't say anything about... We've been here for 4 days. They just got here. That's it. We're carving our way out of here. Men! Сразу схватка началась, у нас тут потасовка. Короче, Хоуп, херач всех. Далека главное. Это массовый удар. Чё она сделала? Что-то красивый был удар, да? Заметил? Ну, бомбочка. Ну чё, молодец. И такое ощущение, что она камень послала на них. А Глин у нас щитовик, а она диабет имеет. Правда, чтобы к нам не подходили. Ай! Это же разбойники, они всегда нападают со спины. Вау. Сзади, сзади. Давай, Глин, сидим. А, так это не Глин была, это был этот стражник, который нас не хочет пропускать. Капитан, ты в порядке? I am, no thanks to you. Where is everyone? Лицо как у крысы, да? This kept under control. You have my thanks. Look, I can't get you into the city. It's not my decision. But I'll find your uncle and bring. Посмотрим на нашего дядю. Кто он нам? Прикинь, это ее крестный. Да ладно. Да-да. Просто нашего знакомого дядя же, он считается его же крестным. It's been 3 days. This waiting has to end. I'm sure it will be much longer. Gamlin must still be looking for us. And if he's not... Wait. I think someone's coming. Какой-то задрипанный чувак идет. Что ты нам предложишь? Damn, girl. The years haven't been kind to you. Gamlin. Ты какая девочка? Ну уж старуха, блин, лет под 40. Let me say up front, I wasn't expecting this. The blight, your husband... dead. I'd, figured you'd pretty much be Ferelden for life. Oh, Gavin, we came too late. My poor Carver didn't make it, and Drastic guide him. Oh, Maker, save me. Leandra, don't drop this on me here. I don't even know if I can help you get in. Ты всегда выбираешь первый вариант. Если я хорошо попрошу. I'm more concerned about mother. Can you get her in at least? No. We stay together. I was hoping to grease some palms, but the Knight Commander's been cracking down. We're gonna need more grease. But what about the estate? Surely father left something when he died? Right. About the estate. It's, gone. To settle a debt, I've been meaning to write you. Короче, чем-то какой-то сомнительный дядька. Not quite. Короче, нищий. Да, она. Они думали, что он богач. Да? Ну, короче, чуваки бежали с Ферелдена, от Мора, думали, что прибегут нам, ну как это сказать, будут жить. Богатый, то все. А на деле оказался фиг вам. I talked to my contacts, and I found some people who might be willing to pay your way into the city. The catch is, you and your sister have to work off the debt for a year. A year? It's the best I could do. Trust me when I say a bunch of refugees won't get a better option anywhere else. И куда он делся в состоянии? Жопу, что ли, запихнул? Он спустился. Ну это ж понятно, но... Знаешь, на кого? На Блэк Джек и... шлю. Выбирай второй вариант.
собственно, что такое год. Это лучшее, что ты можешь предложить. So you're selling us into indentured servitude. That's your idea. Конечно. Think of it as having a job waiting for you in your new home. Такой хитрющий дядя, это просто пипец. Wonderful. I managed to convince my contacts to come to the gallows to meet you personally. Miran heads up the mercenary company, the Red Iron. They're looking for recruits. Ethenril. I guess you might call her a smuggler. Either one of them can help you. All you need to do is find them in the courtyard and convince them you're worth the trouble. What do you think about this, Bethany? We've come this far. I don't care who we are. Главное не возвращаться. Мы уже готовы любовь это принять фигню. Лишь бы назад не возвращаться. Let's find them and see what they have to say. Короче, у Вовы такая политика, он соглашается со всем, что ему пишут. Да-да-да. Потому что Вове это нравится. Да, это другого выбора нету. Расскажи о тех. Да чё? Ну да. Не, ну ты можешь просто хитрее выбрать, просто поржать. Ну как бы такой, пофигист, можешь там со злостью кому-нибудь бомбануть. Вот эти записки, кстати, туда, чуть развернись. Увидишь Кирк Волка Зима, там да, написан? Вот это то можешь собрать. Да, да, нажимай вот эту кнопку мыши. Не-не, другую. О, можешь прочитать это? Все, если тебе интересно. Ну что некоторые лотфлы... Да, мухи летают. Да, ну там воняет, я же говорю. Так, ну... Вон к этому зайди, знаешь куда? Вот. Нет. Можешь к нему зайти, можешь... Сначала пробуй к этому зайти поговорить, видишь? Там... А-а-а. Я просто проходила, был прикольный диалог. А, тут не с кем уже? А, отчаявшийся беженец, то есть... Походу, нет. Вот этот вот, да. Вообще прикольный. It's all we brought with us. And I feel for you, Sarah, but it's the best I can do. If they just let us into the city, I could get 3 times that price. А сзади рыжая башка. Myron. Не, ну светится ведь. Your business is done. А тебе не напоминает здесь ничего там аниме персонажей? Now then. What can I do for you, Sarah? Узнать больше или ничего? I didn't think there'd be any stores here. Не показывайте так близко лица. There are many merchants who come here right now who can't afford the bribes to enter the city. So the Templars suggested having someone set up shop temporarily. And I am the lucky man. You mean you paid your own bribes to be here? If they allowed everyone to set up shop, this place would turn into a bazaar. Sadly, there's only so much I can do for those Ferelden's poor sods. I'm sure you're very broken up over it. I meant you. Folks like yourself. She didn't seem very happy with the deal you made. What am I supposed to do? Buy every piece of furniture these people dragged with them. I'm sure they'd rather not sell what little they have left. My point is that I'm running a business, not a charitable order. I'm sorry. I imagine the profits help with the guilt. У меня тут как всегда школота, мемчики тупые кидают в телефон. I didn't think there'd be any stores here in the fortress. There are many merchants who come here right now who can't afford the bribes to enter the city. So the Templars suggested having someone set up shop temporarily. And I am the lucky man. О, опять лицо близко, на самом деле, потому что за магазин, так. Да, это же. I don't need anything. Кому то же самое, да. Переповторяются. Диалоги эти все. У тебя, видишь, 2 восклицательных знака на карте? Кому хочешь идти, кому тому иди. Так, так-то тебе это дается на выбор. Ну это же РПГ тактическое, можно сказать. Мирен.
And you must be Hawk. Nice. Не милашка, а красотка. Да вообще, наглел, ты кому комплимент делаешь, дядюшка? И смотри, все в юбках стоят. Одна круче другой. А-а-а. Нет, одна стремнее другой, особенно последняя он. Идиотский наряд. На самом деле. Ты не мачо, как твой дядя. Red Iron is well known in these parts. We pick who we work for and keep our noses clean. But anyone screws with us, we mess them up. Makes sense. Makes sense. I never pictured myself as the mercenary type. My uncle doesn't seem like the sort to hang out with mercenaries. He doesn't. Gamlin cheated. Короче, дядя у нее влез в очень много долгов, значит, да? Ну, паскуда тварь. Ничего еще не сказать. I'm ready to prove myself. И как всегда, племяннице придется расплачиваться за все его долги, да? Ну, конечно, игра на этом и состоит из этого. Waiting for a ship. He sees us coming, he'll run for sure. But he doesn't know you. Go kill him and his men. Надо, значит, кого-то убить, значит, принеси то, подай это, да? Make sure no one asked why. Have you checked the courtyard again? He's still out there, but he's alone. And he's not making a move. I don't trust this. What will we do when the ship comes? Wait, who are you? I demand to know what you're doing here. Я пришла убить тебя. Это что-то это трудно. Sorry, but you brought this on yourself. Что, она сейчас его прирежет, что ли? Мирон sent you. Don't just stand there. Сейчас они будут драться, да, со мной? Они так просто не сдадутся. Видишь, ты заработал соперничество с Эвелин. Тебе конец, Эвелин, все. А ты попробуй переключиться между персонажами, тоже ничего. Да, мне нравится. За себя нравится? Да. Ну, что-то они выбирают что-нибудь, но не все способности. Да, игра очень интересная, она затягивает. Кто там? Че? Вот этот тебя придурок гасит. Ой, у тебя одна уже сдохла, Битани. Сейчас станет. Не, она не станет, если у тебя нет этого способности. Или Андерс тебе нужен? Я же говорю, она сейчас станет. Ну это ты бой закончила, а если ты во время боя, ты ее не сможешь исцелить, если у тебя нет Андерса. Но. Или у самого маг только может. Забери все. Ничем не брил бы. Все, ты можешь уровень повесить. Я тебе говорил про окончание боя. Да, ну, про на окончание не все стоят. Во. Да, два раза, по-моему. Разбойница будет. Это сражение, это здоровье. Сила воли это вот эта желтая хрень. Вот здоровье. И подтвердить потом сейчас еще. Лучок можешь, что хочешь, что нравится. Сам выбирай. Блин, нельзя еще. А это ты просто улучшаешь их. Вот это вот. Вот это да, хорошая способность. Вот это? Не, а сверху это, или улучшать нормально потом. Да и четвертого уровня. Так, стоп, вот это. Тебе там еще одного лучника дадут, Себастина, по-моему. Но он как лучник, он говно вообще полный.
Да и характер у него говно, я его никогда с собой не брал. Даже когда играла в платье с магом. Мерзавец, разбойники, преуспевшие на своем бесчестном поприще, обожают использовать слабости врагов. Короче, не знаю, что это такое. Но у тебя есть собака, это главное. Ну, собака. Ну, она тебе просто так бьется. Собака. А это скрытность идет. Подтвердить. Ну все, ты можешь сзади. О. Она тебе подружкой будет. Магия. Она маг. Маг интеллект качай. Можешь телосложение тоже качать. Короче, что нравится. Кроме хитрости, ловкости и силы, магом это не обязательно. Но если ты не собираешься драться посохом, конечно. Сила воли. Ну ладно. Я телосложение, силу воли, маму качаю, все, магию. Так, какой бы тебе... Хиллера все, да? Вот и улучшил ее уже. Так я еще не улучшил. А это не обязательно руна паралича, она уже не относится к хилке. Ну что, я качала, все бесполезно. Лучше массовки ей качай, пока есть маг. Магами не разбрасываются так просто. Энтропия говно. По сути. Стихия. Вот это у тебя тоже будет массовка, по сути. Если ее можно качать. Вот это. Это не массовка. Ну, нормально. Это молния у нас. Почему называется духовный удар, я не понимаю, в первой части она называлась по-другому. Но. Электричество, одним словом. А подожди, а почему только написано Беттани, а главным героиня именно Хоук написано? Она же тоже Хоук. Беттани, сестра. Ну, не знаю. Вообще, разрабы охренели. Дискриминация, блин. Почему я Хоук, а ты нет? Думаешь, что ее прокачать? Да, смотрю. А ты это не стал качать? Чародейство? Думаем, что качать-то. Это просто тебе 25% прибавляет огня. Ну, где-то есть урок. Плюс еще 25%. Он, да, он классная вообще штука. Вот это. Ну, пятый уровень. Это, да. Долго очень качаться. На еще один уровень повысить. Да качать-то что-нибудь уже. И этой тоже. Но она села щитовик идет. Ловкость я не... Нет, я и не качала ловкость. Сила в основном. Ой, а тут вообще сложный выбор. Можешь либо вот это, как конечная способность, либо вот этот вот щитовик, вот это, да, где ты держишь. Я не знаю, что вы посоветуете, если что. Пишите в комментариях, что вы выбираете для Авелин, для главного героя, разбойника, мага. Каменная стена, вот. Ну, это я качала одно время. Когда уже у меня был 27 уровень, ну, они уже идут к концу ближе, дальше не набираешь. Там в конце просто беспредел будет. Я не буду пока говорить, что там будет. Ой, везде надо уровень большой. Эффект. Невосприимчивость к ударам с фланга? Значит, пойдет. Нах. Теперь надо кому-то вернуться обратно к этому наемнику. Если что, эскейт тоже, не эскейт, а вот этот, нажимай тап или как его посмотреть, где предметы, что. Много полезного найдешь. Одежду там, посохи, еще что. Что-то... Как раннер? Что, она себя не может лечить? А, если нет, это если ты ранен, это надо тебе аптечкой лечиться только.
А где аптечка? Вот это что? Не, это вот здесь, по-моему, инвентарь сначала, да? Нет, инвентарь. Вот так слепое прохождение, блин, делай. Потом где-то здесь вот, или сюда. Аптечка, да, два раза нажми, и все. Все-все, не надо. Назад просто ходи, и все. Понятно. Привет. Так, туда, там все делать. А у меня слепое прохождение было на Assassin's Creed Rogue. Good. May the bloody vultures feast on his corpse and shit him in the ocean. Чё, смотри, лица похожи, да, с Гамбом? Блин, сегодня в субботу Вовка устал, работал. Ну да. А я-то в субботу отдыхаю, ха-ха-ха. Any luck? Yes, they've agreed to help us. I'll speak to Mirren and see when the bribes can be made. Wait here. Чё ты куда нас ведёшь? Не убивай! The voyage is over. Так не убивай! Больше не будем никуда бежать. На год. А выбери на год вариант. The blight may still spread. Но ты можешь разные выбирать, это не влияет. Да фиг его знает. Let's just see what happens. We have a long year ahead of us. Поживем, увидим, целый год впереди. Ну нам, короче, горбатиться на этих придурках. Word arrived from across the sea that the hero of Ferelden had defeated. А что за герой Ферелдена? Мы не выбирали никакого героя Ферелдена. У меня он свой. But Lothering was destroyed. По умолчанию. The champion's home now. So she made her name, settling her debts with the mercenaries. Может, в инквизиции начальный герой Ферелдена погиб? That's when the Qunari landed. Great storm had caught their ship and left hundreds of warriors stranded in the city, waiting to return home. That's also when the trouble began with the mages. The Templars had become very powerful under Knight Commander Meredith. But most importantly, that's when I first met the champion. Ну ладно. Мы еще подождем, что сейчас будет, да? Да. Сейчас длинные сюжетные диалоги будут, да? Как думаешь? Ой, только не они. Угу. Только не их. О, чувачок, пацанчик. Кстати, красавец. О. Старуха, как тебя на нее может потянуть? Еще как. О, чего? Марик. Нет, это не Марик. Ну, пожалуйста. Похож, похож. О, смотри-ка. Какие сиськи? Чё ты несёшь? Они переоделись, смотри-ка. Разбойница. У нас есть опыт, а ты узнай нас, Бартран. Нам нужна эта работа. This expedition can open doors for us in this city. We have to go. Резкий ответ, да? You're looking for a quick way out of the slums, right? You and every other Ферелден. И я разбойница, да? Точнее, не я, Вова наш. В обличии женщин. Это на самом деле Вова. Все будет хорошо. Расслабься, разве ноги. Дурак. Надо было сказать расслабься. We have to. We need coin, status, something we can hide behind. As long as we're just refugees, we're no one. Maybe Gamlin knows someone who can talk to Bartram for us. Это может работать, разве там больше никого нет? Он втянул нас в эту заваруху. Кто, дядька, что ли? А, Бартран. Гамлет. Сам ты Гамлет. Давай теперь пропой его. Гамлет этого. Дядя их не втянул. Ну, я поняла. Ай, что это было? Слышь, подлончик, стой. Крыса. Ах.
С дрезарбалетом. Киранул его. Пацанчик, за тобой еще должок. Ты мне шлюху не вернешь обратно мою? Говорит. Мне на. Больно, наверное, парень. А ей жалко его. Тетрас, at your service. Валик. Барин, да. He would know an opportunity if it hit him square in the jaw. But you would. I would. What my brother doesn't realize is that we need someone like you. He would never admit it either. He's too proud. Сейчас диалоги. Больше. There must be some way to persuade your brother to hire us on. Неохота уже переспрашивать. Подлома какой-то, смотрите, мы не узнаем. Ничего страшного. Что там, она в диалоге. Если хотят больше узнать, пускай покупают игру и проходят. А мы основной сюжет пройдем на этапе. Ну да. Ну не у всех компы тянут эту игру. У меня в свое время был такой комп, который эту игру даже не запустилась, она мне, эта игра. У меня Assassin's Creed 2 на нем это кое-как шел. Потом видеокарта просто сгорела, когда я на ней запустил уже грузовку. Смотри, это Варик, а это его подписчики. Варик блогер на Ютубе. Да. Эти подписчики преданные подписчики, которые все готовы ради него сделать. Узнать больше, а посмотри, что там. Да сейчас пол этого. Пол игры, да? Да. Весь летсплей займет. You set aside some coin from every job and you'll have the money in no time. Да ты мне еще советуешь, как мне разбогатеть, я сама знаю, без тебя, я твой подписчик. We should talk privately when you get the chance. In the hanged man, maybe. I'll be there when I'm not with you. Now, let's go see what trouble we can stir up. Keep a hand on your coin. Это твоя резиденция, Варик? Ну, новый дом. Друг страж. Ой, тебе сейчас дофига заданий, по-моему, дадут. Ну, может, закончим на этом эту серию? А, еще Варик к нам присоединился. Да, он с нами. А он кто у нас? Тоже разбойник, да? Ну, он в основном стрелок идет, он со своей арбалетной херней будет. Вот. Он дополнение какое-то для меня. О, девятый уровень. А вот это дружба и соперничество. Или ты во враги идешь, или в дружбу. Короче, и то считается нормальным. Можно и соперничество, можно. А то же самое. Можешь качать, кстати, он тоже стрелок. Ну ладно. Ладно, на этом мы, наверное, заканчиваем эту нудную серию нашу. Да. Если что, если вам понравилось, ставьте лайки, смотрите, подписывайтесь. Всем пока, всем до свидания. Всем пока.